Это вторая часть мраморного карьера. Вот тут правый берег. Видите, выходы скальные, но их не пилили. Видимо, мрамор был настолько плохой, что вот эта скала так оставлена нетронутой. А вот в самом низу, возле воды, выпиленные ступени. То есть мрамор выпиливался кубами такими при помощи баровой машины. Это что-то вроде цепной электропилы, только очень огромный. И уже грузился на автомобиль и отвозился для дальнейшей обработки.